Заехала к нам на ремонт машинка с поврежденным крылом и дверью. Сейчас будем править и готовить к покраске. Что мы сделали? Купили, окрасили и установили расширитель переднего правого крыла. Отремонтировали переднее правое крыло с применением технологии правки без окраски. Окрашено под заводскую толщину краски. Также отремонтирована и окрашена передняя правая дверь. Ну а ты уже догадался, что это за машина? Все верно, это Audi Q8. Нужен кузовной ремонт? Пиши в директ, либо звони по телефону. И не забудь подписаться.